Избранные чудотворцы и угодницы Божии, святая княжеская двоица, Василий Прихвальние и Константине Придивне, вы, яку два столпа непоколебима, землю Ярославскую утверждаете, помощь всесильную христианам даруете, тем же память вашу, светло празднующие песнь хвалы посильную приносим вам и умильно вопием. Радуйтеся, Василии и Константине, земли Ярославские, чудотворцы прихвальни. Ангелам небесным удивление бысти, святи и славни князи Василии и Константине, егда вы желали исте Христу с усердием послужите, и заповеди Его всецелую исполните, тем же равноангельно на земли пожили исте, ныне же вкупе со бесплотными песни хвалы Царю царей воспеваете, и молитвы теплые заны Богу возносите. Мы же, недостойное чадо ваше, благодарное вам возглашаем, поющий радостно похвалу сицевую. Радуйтеся, ангелам небесным подобницы, радуйтеся, веры православные поборницы, радуйтеся, доманти пресветлии и столпи церкви непоколебимые, радуйтеся, князи и причуднее, отечеству стено необоримое, радуйтеся, догматов церковных тверди и хранителие, радуйтеся, о народе Божий теплее попечителие, радуйтеся, лучи духовные солнца живаго, радуйтеся, храмины украшенные Духа Святаго, радуйтеся, Василий Константине земли Ярославские чудотворцы прихвальние, видяще, яко сокровище многоценное, святые мощи ваши, чудеса и исцеление обильно подающие, люди с верою к ним припадают и умильно я лобузают, восхваляющие вас, дивные угодницы Божие, Василии и Константине, алчущих питателие, сирых заступницы, немощных врачи, Богу же, даровавшую вам крепость и силу, всем сердцем воспевают, аллилуйя! Разум божественный, озари сердца ваша, свети благоверние князи Василии и Константине, егда веру православную в народе своем утверждающее, пред ханом, пред неверным миссию безбоязненно возвестили исте, сего ради, и сами от Христа прославленнее бысте, и венцем победным от руки Господни венчастися, тем же молим вы, святую двоицу князей прихвальных, оградите вашими молитвами град Ярославль и все отечество наше, и от всякого навета враг видимых и невидимых избавительны, ублажаем вас похвалы сицевыми, радуйтеся, бисери многоценнее, святые мощи свои людям даровавшие, радуйтеся, клядязи неисчерпаемые, всесильную помощь христианам подающие, радуйтеся, масляные плодоносные, исцеление обильно источающие, радуйтеся, родшие винограда Христова, обильный плод благодати творящие, радуйтеся, податели божественных утешений, радуйтеся, светильницы благодатных озарений, радуйтеся, крини райских насаждений, радуйтеся, сосуды духовных дарований, радуйтеся, Василии и Константине, земли ярославские чудотворцы прихвальние, сила Вышнего с тобою бе, пресветлый княже Василия, егда творил иси правду Божию, землю ярославскую от нашествий наплеменных охраняя, церковь русскую в правоверии утверждая, и народ христианский во благочестии сохраняя, тем же подвизи жития твоего добродетельного воспоминающая, Бога прославляем поющему, аллилуйя! Имущи вы, теплые молитвенники, за землю нашу, воине Христовы непобедимые, обаче на невидимые враги воители пресильнее,
молим вы, святые Василий и Константине, жители преславни Отечества Небесного, воздержите ваше благоугодние руце и воздохните у престола Божия заны, поющий вам таковая. Радуйтеся, Слово Божие крепце исполнителие, радуйтеся, воле Его нелестностнее возвестителие, радуйтеся, благочестивому житию усерднее учителие, радуйтеся, апостольским деянием ревностнее подражателие, радуйтеся, Христу Богу вернее служителие, радуйтеся, чинов небесных ликовствователие, радуйтеся, бесов плач и земные рыдания, радуйтеся, христиан непрестающее радование, радуйтеся, Василий и Константине, земли ярославские чудотворцы прихвальние, бурю искушений претерпел еси, досточудней Константине, егда восстан на землю русскую неверных властитель, ты же, яко щит необуримый, со дружиною на Кутуговой горе воздвигался еси, и кровь свою за отечество излиял еси, тем же подвиг твой воспоминаем, и Богу крепшему тя радостно поем, аллилуйя. Слыша евангельское слово, не бойтесь от убивающих тело, ты, княже Константине, все упования на Бога возложил еси, врагом отечества твоего доблественнее противостал еси, и жизнь свою за други твоя положил еси. Тем же со святыми сродники своими в небесных чертозях вселился еси, и там вкупе с Василием блаженство райское вкушаеши, и молишися нас, поющих вам таковая. Радуйтеся, бурю злобных искушений победившие, радуйтеся, веру Христову мужественно проповедавшие, радуйтеся, добрые воини и отечество заступницы, радуйтеся, теплые молитвенницы за род христианский, радуйтеся, агнцы незлобии Христу последовавшие, радуйтеся, жертвы живые, чистые и благоуханные, радуйтеся, нищету духовную стяжавшие, радуйтеся, богатство в Бозе веру обретшие, радуйтеся, Василий и Константине, земли ярославские чудотворцы прихвальни, боготечные звезды явистися, святые князи Василий и Константине, вы бо светом Христовым с небесе землю озаряете, маловерные сердца наши вере утверждаете, заблудшие и отпадшие от церкви матери, в лоно ее возвращаете, молящихся вам от пороков и всяких скверн отвращаете, научающие благодарно Богу петь и аллилуйя, видящая силу чудотворения от святых мощей ваших подаваемую, и недуги различные врачующие, люди Богу благодарение веле приносят, и вам, святые угодницы Василии и Константине, яко сокровищницам благодати Божия, тепли вопиют. Радуйтеся, сосуди злати Духа Святаго, радуйтеся, жилище преславное Бога Живаго, радуйтеся, заблудших лона церкви возвращающие, радуйтеся, потемненных в страстях просвещающие, радуйтеся, от страсти пьянства избавляющие, радуйтеся, недужно безмездно врачующие, радуйтеся, в подвизах живущим помогающие, радуйтеся, лжеверия христианы сохраняющие, радуйтеся, Василии и Константине, земли ярославские чудотворцы прихвальние, проповедницы славы Царицы Небесное бысте, святий богоносней отцы наши, Василии и Константине, егда в Успенский храм Богородицы, ярославскую и я иконы принесосте, научающие люди прославлять и пречистую Богоматерь, Сыну же и я, и Богу нашему Господу Иисусу Христу, благодарно воспевать и аллилуйя.
Воссия свет в земли Ярославской, освящай всю вселенную, и да икона Богородицы, во храм вами принесенная, озари благодатью души христианские, тем же с верою к ней люди притекают и умильно ее лобызают, получающие от недугов душевных и телесных исцеления, вас же, благословивших землю нашу, святые Василии и Константине, похваляют сице, радуйтеся, Двоице святая, князи и незабвение, радуйтеся, даровавшие людям икону Богородицы, благословение, радуйтеся, славу Царицы Небесной, нам возвещающей. Радуйтеся, иконою чудотворную землю русскую, благословляющие, радуйтеся, храме Успенском, Ярославскую икону водворившие, радуйтеся, велию честь Матери Божией, через икону ия воздавшие, радуйтеся, лик ия пресветлый, ныне зрящие, радуйтеся, присно юзаны умоляющие, радуйтеся, Василий и Константине, земли ярославские, чудотворцы и прихвальние, хотящие Богу угодное сотворите, и милость Его в паки бытии улучите, с верою взираем на житие святых благоверных князей, Василия Преславного и Константина Прихвального, тибо власть от Бога имуще, народу своему верно послужиша, и отечество земное подвиги жития своего прославиша, тем же, яко друзья Христовы в отечестве небесном радостно поют Богу, аллилуйя. Светильницы его граде Ярославлево сиясте, и ныне свет небесный на землю нашу щедро изливаете, святие святоносные Василии и Константине, церкви православные верные чада, и земли наше предивное украшение исте, тем же с верой на лики ваше взираем, и похвальное вам воспеваем. Радуйтеся, смирение и чистоты исполнение, радуйтеся, образ добродетельного жития являющие, радуйтеся, князя гордыни низложившие, радуйтеся, козни его смиренномудрием до конца разорившие, радуйтеся, светильницы евангельские ничим же сокрытие, радуйтеся, на высоте жития благочестного в отечестве своем воссиявшие, радуйтеся, в терпении души свои остяжавшие, радуйтеся, спасение и славу от Господа восприемшие, радуйтеся, Василии и Константине, земли ярославские, чудотворцы прихвальние, странницы земные, Василии и Константине блаженнее, знатность рода своего презревшая, го гордому языческому властителю на поклон, ради народа и благо отечества своего ходили исте, и жестокосердного правителя милостиво сотворили исте, тем же мудрость вашу похваляем и память вашу светло празднуем, Богу же, владыце всех, поем радостно, аллилуйя. Весь град удивися, чудовелие созерцая, как у два сокровища в земли сокрытая, подобно двема солнцема воссияста, и когда люди обретоша, святые мощи ваша, чудная Двоица Василия и Константине Пресветлии, тем же молим ви, Божии работницы и друзья Христови, даровать и град утверждения всем верую вас, почитающим грехов оставления и Царствию Божию присвоения, да воспеваем вам похвальную песнь сицевую. Радуйтеся, странницы земные и человецы небесные, радуйтеся, скорее заступницы наши и учители сердечные, радуйтеся, яко мощи ваша жизнь вечную людям возвещают, радуйтеся, яко ты скорбь душевную на радость прилагают,
радуйтеся, крине сильнее, чистотою на земли процветшие. Радуйтеся, цвете прекраснее, святыню жития своего, возблагоухавшие. Радуйтеся, источницы духовнее, жизни вечную присно текущие. Радуйтеся, скорее молитвеннице, благодатную помощь верным подающие. Радуйтеся, Василии и Константине, земли ярославские чудотворцы прихвальнее. Восхвалятся преподобнее во славе и возрадуются на ложах своих, тако возвести божественный Давид роду человеческому, сего ради на доброе житие ваше взирающее, яко преподобных вас ублажаем, святи и славнее Василии и Константине, вы бо веселье вечнем пребывающее, научайте нас с любовью петь и Богу, аллилуйя. Вети многоглаголеви и умолкша, не возмогает бурище славу, дарованную вам от Господа, юже око человеческое не видя, ухо человеческое не слыша, я же на сердце человеку не взыдя, тем же вы, яко финикси многоплоднее, во дворе Господних процвели исте, сего ради молим вы, святую Двоицу, Василия и Константине, поминайте ны, земные сродники ваша, поющие вам похвалу сицевую. Радуйтеся, мужи и славнее, вели плод добродетели Богу принесшие. Радуйтеся, мзду небесную многую от Господа восприемшие. Радуйтеся, кадильницы золотые, фимиа молитв Богу заны возносящие. Радуйтеся, звезды небесные, во мраце неверия верно светящие. Радуйтеся, ковчежцы, златокование, сокровище Духа Святаго в себе имущие. Радуйтеся, гусли сладкозвучные, песнь хвалы Богу выну поющие. Радуйтеся, мечи, обоюдоострые, враги мысленные, посицающие. Радуйтеся, в подвизах духовных христианам помогающие. Радуйтеся, Василии и Константине, земли ярославские чудотворцы прихвальнее. Спасти хотящие души своя, не дали естественно учима своима, невеждома своими дремания, донди же, вообразися в вас, Христос, святи богомудрие Василии и Константине, тем же души ваша, яко невесты Христовы, украсили исте, и со светильники горящими, жениха церковного встретили исте, с ним же ныне ликовствующе, пойте ему аллилуйя. Тина исте, и заступление граду Ярославлю, богомудрию годницы Василии и Константине, и прибежище всем, с верою призывающим вас, на помощь во всяких бедах и напастях, дерзновение обовили имотью Христа Бога, святи, помогайте и спасайте вопиющих вам таковая. Радуйтеся, в стране нашей светлое украшение, радуйтеся, граду Ярославлю веселье и радование, радуйтеся, престолу Господа славы, предстоящие тепли молящиеся о душах наших, радуйтеся, зарею три солнечного света озарение, радуйтеся, яко лицем к лицу Бога зрите, радуйтеся, купи в радость Господа вшедшие, радуйтеся, яко сущим в бедах и напастях избавления подаете, радуйтеся, яко всем труждающимся, скорее помощницы исте, радуйтеся, Василии и Константине, земли ярославские чудотворцы прихвальнее, песни хвалы и благодарения приносим Богу, дивному во святых своих, яко дарова нам таковые, крепкие молитвенники и во бронях духовных помощники, тем же вас, святи братья, ублажаем и молим о спасении душ наших, да вкупе с вами блажение князя Василия и Константине, воспоем Богу, аллилуйя, свящи многосветлые,
на тверди церковни возженные, благо именитие Василия и Константиния, у престола Пресвятые Троицы выну предстоящее, и спросите нам неотъемлемую благодать Святого Духа, да им утешение и просветление. Воспоем вам похвалу сицевую, радуйтеся, теплизаны к Богу молитвенницы, радуйтеся от гнева Божия наши заступницы, радуйтеся, облацы росою благодати исполнение, радуйтеся, источницы напояющие, жаждущие жизни, радуйтеся, князи и святые, любовь к Богу имущие, радуйтеся, о благочестие зело ревнующие, радуйтеся, вдов утешителие и нищих питателие, радуйтеся, благ небесных, независнее подателие, радуйтеся, Василии и Константине, земли ярославские чудотворцы прихвальние, благодать неизменно источайте всем с верою к вам притекающим, благоверние князи наши, Василии и Константине, мы же, яко елени на источники водные, ко святым мощам вашим припадаем, никто же бот, никто ж, и не утешен отыде, обаче радости духовной исполнение, в ликовании сердечным вам благодарение приносим, Богу же воспеваем умиленно, аллилуйя! Поющие чудеса и подвиги ваша, блаженнее Василий и Константине, дивимся благоутробию Божию, как у сила благодатная, в немощных сосудях скудельных пребывающие, всякую язю и недуг врачует, скорбных утешает, и вся благопотребная с верою приносящим дарует. За сию милость благодарение Богу приносим, вас же ублажаем похвалами сицевыми. Радуйтеся, камени многоценней славы Царствия Христова. Радуйтеся, скрижали заветные сладчайшего имени Иисусова. Радуйтеся, тевницы изрядные Духа Святаго. Радуйтеся, трубы громогласные Бога Небесного. Радуйтеся, сени благолистинная, от зноя страстей нас покрывающая. Радуйтеся, вестницы, божественную волю нам возвещающие. Радуйтеся, ходатые за землю русскую. Радуйтеся, родители за церковь православную. Радуйтеся, Василии и Константине, земли ярославские чудотворцы прихвальние. О преславней годнице Василия и Константине, земли ярославской просиявшие, примите малое сие моление наше, помозите нам, вы долю скорбей живущим, и спросите у Господа мир, и велию милость земным сродникам вашим, да вкупе с вами и со всеми святыми сподобимся на земле живых пети Богу хвалебную песни. Аллилуйя! О преславней годнице Василии и Константине, в земли ярославской просиявшие, примите малое сие моление наше, помозите нам, вою долю скорбей живущим, и спросите у Господа мир, и велию милость земным сродникам вашим, да вкупе с вами и со всеми святыми сподобимся на земли живых пети Богу хвалебную песню. Аллилуйя! О преславней угоднице Василии и Константине, земли ярославской просиявшие, примите малое сие моление наше, помозите нам, вы долю скорби живущим, и спросите у Господа мир, и велию милость земным сродникам вашим, да вкупе с вами и со всеми святыми сподобимся на земли живых пети Богу хвалебную песню. Аллилуйя! Ангелам небесным удивление бысте, святи славней князи Василии и Константине,
егда вы желали се Христусу усердием послужите, и заповеди Его всецело исполните, тем же равноангельно на земли пожили исте, ныне же вкупе со бесплотными песнь хвалы Царю царей воспеваете, и молитвы теплые заны Богу возносите, мы же, недостойное чадо ваше, благодарное вам возглашаем, поющее радостно похвалу сецевую. Радуйтесь, ангелам небесным подобницы, радуйтесь, веры православные поборницы, радуйтесь, адаманти пресветлии, столпи церкви непоколебимые, радуйтесь, князи причуднее, отечеству стено неуборимая, радуйтесь, догматов церковных, тверди хранителие, радуйтесь, у народе Божие теплее попечителие, радуйтесь, лучи духовные, солнце живаго, радуйтесь, храмины, украшенные Духа Святаго, радуйтесь, Василий, Константине, земли Ярославские, чудотворцы прихвальние, избранные чудотворцы и угодницы Божии, святая княжеская двоица, Василий прихвальне и Константине придивне, вы, яко два столпа непоколюбима, землю Ярославскую утверждаете и помощь всесильную христианам даруете, тем же память вашу светло празднующе, песнь хвалы посильную приносим вам и умильно вопием. Радуйтесь, Василий и Константине, земли Ярославские чудотворцы, прихвальнее. Во всехвальнее и достоблажении, князи Василий и Константине, вы убо подвигом добрым подвизасте, и житие свое в вере скончали исте. Ныне же в царстве славы со святыми веселитеся, и райских блаженств наслаждаетеся. Тем же на славу вашу умильно взираем, и вас, як у теплых молитвенников, ублажаем. Ей всечестная, Богу угодная двоице, возрите на ны милостивно, и даруйте нам вся потребная ко спасению. Еще же молим вас, и спросите у Господа церкви мир и утверждение, архипастырем и пастырем в благодати хождение, монахом в усмирении и терпении пребывайте, и молитву непрестанно творите, и всем нам друг у другу любовь нелицемерную имейте, еще же даруйте нам мытарство с душных безбедное прохождение, и на страшном суде Христове одесную Бога стояние, да прославляем Пресвятую Троицу Отца и Сына и Святаго Духа во веки веков. Аминь.